Подозреваемый 38-летний житель Курской области. Преступление совершил в прошлом году в окрестностях деревень Престенского и Обаянского районов. Полицейский мужчина показал поддельное разрешение на проведение работ. Подозреваемый на стадии проведения доследственной проверки по одному из фактов незаконной рубки леса совершил второй факт. Вел себя дерзко, воспрепятствовал разбирательству и в дальнейшем предварительному расследованию. Неоднократно провоцировал сотрудников полиции и пытался обвинить их в незаконных действиях. Установлен факт уничтожения им вещественных доказательств. Точку в деле поставит суд. Подозреваемый рискует провести за решеткой ближайшие 7 лет.